Когда Эмили получила первый звонок, она была буквально в нескольких секундах от того, чтобы войти в самолет, когда с ее мобильного телефона раздался звонок от неизвестного. Это была мелодия вызова, которую она раньше не слышала. Обычно она бы не ответила, но она ждала звонок по поводу работы, на которой она проходила собеседование на прошлой неделе. Эмили глубоко вздохнула и приняла звонок. «Привет». Не садись в самолет. Женский голос, искаженный и странный, как будто ее голосовые связки были разорваны. Несмотря на нервирующий и надломленный голос, ее тон был настойчивым и пугающе спокойным. Затем звонок завершился. Эмили замерла. У нее всегда была легкая боязнь авиаперелетов, и теперь она ни за что не собиралась лететь. Она развернулась и направилась в сторону фудкорта. Она решила, что полетит другим рейсом во второй половине дня. 3 часа спустя она смотрела из зала ожидания, как все телевизоры в терминале показывали кадры крушения самолета, на котором она должна была лететь. Нет выживших. Ни одного. Эмили пыталась отследить звонок. То же самое сделала и полиция, но проследить было нечего. Не было никаких доказательств того, что на ее телефон в это время кто-либо звонил. Она проанализировала записи телефонных разговоров, входящие и исходящие сообщения на ее телефон. Ничего, она не выдумывала это. Она так не смогла бы. Это был не единственный звонок. Потом, на протяжении многих лет, их было немного, но они всегда были правы. И она всегда слушала. «Не ходи сегодня на свидание вслепую». А 5 месяцев спустя ее потенциальный спутник был признан виновным в убийстве 4 женщин, все с ее цветом волос и телосложением. Нашли их в неглубокой могиле рядом с кафе, куда он предложил ее отвезти. «Не едь на концерт сегодня вечером». 10-тонный автомобиль не справился с управлением и врезался в ряд машин. Каждый водитель погиб. Независимо от того, купила бы она новый телефон или уехала в другую страну, звонки все равно поступали. Всегда было ощущение, что ее что-то ждет. И сейчас у Эмили было плохое предчувствие по поводу этого круиза. Она планировала это как веселую неделю с ее старыми друзьями из колледжа и с нетерпением ждала эту поездку в тропики в разгар зимы. Но часть ее почти чувствовала, что приближается звонок. Возможно, она смотрела «Титаник» слишком много раз, но с самого начала ее одолевал небольшой страх. Она надеялась, что все будет хорошо, но знала, что если что-то случится, ей поступит звонок. Теперь, за неделю до того, как она собиралась отправиться в круиз, зайдя в свою квартиру после ужина с другом, она замечает, что на ее мобильном телефоне есть голосовое сообщение от неизвестного. Раньше сообщения не приходили, были только звонки. Черт возьми, а ей так хотелось отправиться в этот круиз. Ну хорошо, это не стоит той ужасной судьбы, которая ждала ее в этом холодном темном океане. Она нажимает «Прослушать сообщение» и чувствует, как у нее сводит живот, когда она слушает этот голос, ужасно искаженный, с большей настойчивостью, чем когда-либо прежде. Она осматривает свою квартиру, а голос в телефоне повторяет одну и ту же фразу снова и снова. Не приходи сегодня домой после ужина. Не приходи домой после ужина сегодня.